Радимов. Гол! Владислав Радимов открывает счет в этой встрече. Хорошая комбинация. Отличный удар нанес Владислав. А случилось это на 16-й минуте первого тайма. Еще раз смотрим. Хорошо сыграл Сергей Колотовкин. И отлично бьет Владислав Радимов. Голосовский мяч перехватил. Брошен. Хорошо увидел открытого Радимова. Еще в этой встрече открыт 1-0. Армейцы ведут. Ну что ж, здорово. Это очень и очень важный мяч для того, чтобы... Кенат Кристиансен был заметен в первые минуты, потом из игры его выключили. А вот Липчий очень и очень активен в середине первого тайма. его вот трикошет. неудачно для наших закончился этот момент. Шекер пробил, и вроде не сильный был удар, но попал он в ногу кому-то из кормеевцев. Изменил направление и мимо Андрея Новосадова влетел в наши ворота. 38 минута первого тайма. Да, вот сейчас уже Евгений Негоя, румынский легионер, выступающий за венгерский клуб, опередил наших защитников. А передачу ему делал Фибар Шиман. Недаром сегодня он все время первого тайма провел впереди. И вот сейчас болисты не придут в школу ЦСКА И, может быть, выйдут на смену вот этим молодым игрокам, которые сейчас борются на поле стадиона Ференсвара с хозяевами. Еще одна желтая карточка. Нет. Арбитр этой встречи немец Циллер достал красную и показал ее Ильшату Файзулину. А вот это совсем неприятно. Грегор забил. Быстров забил, слава богу. Что-то не... Не угадал, не Евгений забил. 2-2. Погнал. Я считаю только... Забиваем. Угадал направление удара там. Балок угадал. Манчур бьет в тот же угол, что и Селик, и снова угадывает. Пятый удар составил Теренцарыш выполняет. Точно в угол. И точно. 5-5. И снова Андрей Новосадов угадал Хорошо, Валера, забил. Забиваю. мимо Как обидно! Черт возьми, как обидно! Говорят, что в, в этой лотереи повезло венграм больше, чем нам. It's just